the top jam. Like a boss. We got them chopper, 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 choppers. Like a boss. We got them chopper, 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 choppers. Like a boss. Масса, масса, масса. Пацаны, на улице меньше чем 13 градусов по-любому есть. Не знаю, можете погоду посмотреть, если не ветер. В Новочебоксарске погоду можете посмотреть. Я, короче, буду нырять. Не, я полностью нырять туда не буду, потому что в карманах телефон, всякое такое. Я просто пошагаю там нахер и все. Она теплая, кстати, можно купаться. Иди купаться ко мне. Еще как? На, короче, телефон ключи. У меня там больше ничего нет. Ключи сзади. Да ключи пофиг. Откройся как. Дом, наверное. Давай уж полностью Полностью окунайся. Раз, два, три, сигай! Короче, сейчас Женек, мы такие идем. И Женек нашел бенгальские огни пачку. Целую пачку, вон там пачка. Во. Дай мне тоже одну. Все, погодь, О, чуваки. С Новым годом, ёпта! Пацаны, с Новым годом, с новым счастьем. Ай, блядь. Пацаны, с Новым годом. Ой, я знаю, что сейчас делаю. Реально, давно такую шнягу не делал, попробовать надо. Блядь. Тихо. Подсничников нашел. Ты смотришь мои видео, что ли? Да. Я Ты твой тоже? подписчик, Да, я ты твой меня подписчик. добавил еще в друзья. Я твой Я тебе подписчик. писала, что ты отключила. Заеб. Сука, маратон, ты понимаешь? Не, я не... У меня нет ничего такого. Я Пиздец. твой подписчик. Чувак, ты на ютубе у меня будешь. Блять, я хотел твои четкие ноги заснять, чтобы приземлился вот так. О! Давай вот эту свою. Смотри на кошака. Давай вот эту свою. Давай вот эту. В этом не стыдно украсть коня. Гоша Рубчинский, кумир маргиналов, шалава хитрит, это сука змея. За свой куплет не возьми косарь. Ведь мое творчество строго халяль. Модники, модницы будут платить за все это здоровьем своим, как сталь. Подсаживать на наркоту идиотов через время. Забавное хобби, ты тратишь на луки все, что батя спиздил на госслужбе за долгие годы. И твой лучший друг это президент Пукин. Погадай на ослиный мачете, там будет нейлон на шею или железо на руки. Разных мастей хуй путалы, что заправляют. Брать себе защиту школьники, школьницы, ватники, взяты Навального и жертвы сраного ящика. Хочешь как бомж расхаживай, там у контейнера шмотки бесплатно. Ну а деньги сожги, ну их нахуй, тебе не платить, так другим и подавно. Она точно соседи сюда придут, блядь. Пацаны, сейчас к нам точно соседи придут, мы это будем снимать. Я снимаю. Я хочу трахнуть твою маму. Тихо, веди себя, я сейчас царапку снимаю. Снимаешь? Да. Я снимаю, пацаны. Это вся рабка, пацаны. Он взял сальтуху. Охуенно прёшься. Сид лазер. Золото на моей шее. Голова. Ну, На моей шее. надо сделать потише. На моей шее.
Пацаны, сегодня влог монтируем, да? Да, сколько ночи малышина начинается. Я в этот, короче, ставлю этот, блядь, песню «Спокойной ночи, малыши», нахуй. В этот видос, в этот, нахуй. Спокойной ночи. Ай, блядь! О, какая попа. Давай. О, Снимаю! Давай, снимай. Пиздуть колесо. Давай, братан. Грей. И засними меня теперь. Давай. Сними меня. Давай. Я тоже раб. Давай. Нахуй ты куртку пизду я ебал нахуй. Братаны. Давайте я. О, да я с камеры сделаю. Давай.